Я просто взял и бросил все. Раньше я был режиссером на РЕН-ТВ, предпринимателем и фотографом. Я снимал других людей, помогал им стать и богаче, и счастливее, но сам жил не свою жизнь. И я рискнул и поставил на кон все. Закрыл свою фотостудию в Москве и приехал в Сочи. Стал здесь психологом. Теперь я помогаю людям находить себя, как когда-то нашел себя сам. А еще у меня появился напарник Поля. Она специалист по тому, как радоваться жизни здесь и сейчас. Если ты тоже чувствуешь, что живешь не свою жизнь, пора что-то менять. Что же тебя удерживает от перемен?